Так, возвращаем очередного мужа в семью. Проблема храпа, причем очень сильного. Снижение веса не дает значимого эффекта. Пациент был у сомнолога, у эндокринолога. Все это мы прошли СИПАП-тренинг, но все-таки решили остановиться на операции, поэтому вот она причина. Смотрите, большой язычок. Здесь мы уберем миндалины, они не в идеальном состоянии, дабы расширить и поднять вверх небо, укрепить небо. Поэтому будет объем тонзиллэктомия, пластика мягкого неба. Ну и я думаю, этого объема достаточно будет, чтобы избавить пациента от храпа. И у него есть апноэ сна средней степени тяжести, но СИПАП-аппарат все-таки он пока воздерживается применять, поэтому сделал выбор в сторону операции.